Заєв Ханін, політолог, професор Ізраїльського університету Барилана, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Вітаємо вітаю вас, колеги, вас і ваших глядачів. Рішення ізраїльської влади щодо блокування телеканалу Аль-Джазіра. Чому на вашу думку воно було ухвалене саме зараз? З вашого дозволу я продовжу російською. На самом деле вопрос о закриті. враждебного телеканала, он обсуждался давно. Собственно, говорят об этом не первый год. По сути дела, я полагаю, вы, ваши телезрители, примерно представляют, что собой, чем является Катар, Эмират Катар, богатое нефтегазовое королевство, Эмират точнее, ну королевство можно сказать. По сути дела, это государство олигарх. Это небольшая сравнительно страна, которая обладает гигантским финансовым ресурсом, и как это чаще всего бывает, некое такое вот объединение экономического влияния, финансово-экономического, информационного и политико-дипломатического. Вот эти ресурсы используются для продвижения интересов этой страны, и точнее, правильнее сказать, лидеров этой страны, во главе которой находится некий местный вариант братьев-мусульман, то есть группировки, которая очень близка по своим идеям, по своей идеологии с Хамасом, который управляет сектором газа, братьями-мусульманами, которые действуют в Египте, в других монархиях Персидского или Арабского залива. Ну и примерно такая смягченная несколько версия братьев-мусульман – это партия свободы и справедливости, это правящая партия, во главе которой стоит президент Радаган в так или иначе, разговоры о том, что Аль-Джазира, по сути дела, является пропагандистским каналом, поддерживающим радикальные исламистские движения, она в Израиле идет не первый год, но тут мы имеем некую непростую дилемму. С одной стороны, да, это пропаганда, которая поддерживает, канал, который проводит пропаганду, поддерживающий всякого рода террористические группировки, помогает им мобилизовывать очередное поколение террористов, и следующее поколение, и так далее. Информация, которую не распространяют, она в значительной своей степени фейковая, то есть она не соответствует истине. Поэтому с этой точки зрения, как бы так сказать, напрашивается решение о запрете деятельности этого канала на территории Израиля, она напрашивается. С другой стороны, Израиль либерально-демократическое государство, и где свобода слова не является пустым звуком. То есть израильские граждане как еврейского, так и арабского происхождения, ну, примерно 20-21% населения Израиля говорит по-арабски. И это не только арабы, но это и друзы, это и бедуины, это и другие группы населения не арабского происхождения, которые в быту пользуются арабским языком, арабы-христиане, которые считают многие из которых себя в Израиле считают другим этносом, то есть другой этнической группой, арамеями, например, нас Иисуса Христа и так далее. Ну так вот, собственно, так сказать, довольно давно, как я уже говорил, обсуждают тему, что, в общем, подобного рода пропаганда выходит за рамки свободы слова. И если аргументом против было, ну вот, граждане Израиля, и не только Израиля, а те, которые арабоязычное население за зеленой чертой в секторе Газа, и в Иудеи, и Самарии, то, что в мире называют западным берегом реки Ордан, у них есть возможности доступа к самым разным информационным каналам, теле, радио, интернет и так далее. Ну и каждый может сам для себя решить, чему он доверяет, чему он не доверяет. Но после, того, после 7 октября прошлого года, когда агрессия радикальной исламистской террористической группировки «Хамас» резко смешала все карты и изменила у нас правила игры, опять-таки встал вопрос о том, чтобы подобного рода подрывная деятельность она была ограничена или запрещена. Израильское правительство ну, теперь вот практически более полугода воздерживалась от подобных действий, хотя требования поступали и от общественности, и от спецслужб израильских, командования армии и так далее. Но, скажем так, решение, реализация этого решения закрыть, так сказать, Аль-Джазиру, они откладывались прежде всего потому, что именно Катар выступал посредником между Израилем и Хамасом о всех вопросах, которые касались освобождения захваченных 7 октября израильских заложников пленных и так далее. И поэтому это решение откладывали, чтобы не раздражать Доху. Сейчас, как мы понимаем, от услуг Катара отказались. Тем более, что на протяжении последних более чем полугода ну, Катар не доказал свою роль как взвешенного и честного посредника. По сути дела, вся эта деятельность была во многом направлена больше в интересах Хамаса, чем в интересах обеих сторон, назовем его так. Сейчас, по сути дела, функцию Катара, эту роль, она переходит к Египту. Ну и, видимо, настало время принять вот такое вот решение. Оно не выглядит идеальным с точки зрения того, что мы называем свободы слова, свободы высказывания, свободы информации и так далее и тому подобное. Но мы понимаем с вами, я думаю, не мне рассказывать об этом украинцам, что информация, как бы это сказать, э, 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 демократия это такая вещь. Да? С одной стороны, она дает широкий простор и широкие возможности, с другой стороны, она должна уметь себя защитить. А как много сейчас международных ЗМИ остается работать в Израиле? Многие-многие десятки, если не сотни. А як ситуація з російським телебаченням, яке теж займається пропагандою, що правда, яка підриває більше національні інтереси України? І частково, до речі, загрожує Ізраїлю, тому що можна різні речі почути в устах російських пропагандистів, які в тому числі, мабуть, в Ізраїлі подобається далеко не всім громадян, це правда. Ну, от ви, собственно, самі відповіли на ваш випрос. По суті, дело, влияння російських каналів, кори? находятся не в э, свободном доступе, а в, во всякого рода э, кабельных пакетах да, или в интернет-пакетах. Э, их влияние крайне незначительно. Э, насколько мы можем судить по опросам общественного мнения, они не оказывают влияния на существенную часть израильского населения. Э, как русскоязычного, так и нерусскоязычного. Э, скажем так, ну, нерусскоязычного понятно. Э, в общем-то, э, те, которые не владеют русским языком, они не смотрят э, российские каналы. Тем более, что что касается русскоязычного населения, то доля тех, которые пользуются российскими каналами, существенно отстает от доли, скажем, израильских русскоязычных каналов. Представьте себе, есть такие, да, есть национальные израильские каналы, девятый канал телевизионный, да, есть радиоканалы и так далее. И это именно израильские каналы, которые вещают на русском языке, а не российские каналы, которые работают в Израиле. Так что в этом смысле ситуация ситуация, ну как бы сказать, не столь однозначной, вряд ли ее стоит сравнивать с иранскими каналами, с арабскими каналами, арабоязычными, я имею в виду, и так далее, и тому подобное. Вот, ну и, наконец, третий момент, он тоже немаловажный. Пока на сегодняшний день ни в Москве, ни в Иерусалиме не принято решение по поводу открытой конфронтации. Поэтому и россияне с одной стороны, и израильтяне с другой стороны воздерживаются от некоторых шагов, которые привели бы к, прямой, к прямому столкновению. Правильно или это неправильно, жизнь покажет, как говорится. Да? Хотя и в Израиле раздаются голоса о том, что вещание российских каналов стоило бы ограничить, если уж не говорить о том, чтобы запретить. Но я думаю, что это, подозреваю, что это не случится скоро. А окрім Аль-Джазіри, чи є ще в Ізраїлі якісь телеканали, засоби масової інформації, які теоретично можуть підпасти під дію цього закону, який прийняли 1 квітня? Ну, як ви знаєте, в на сьогоднішній день є множество можливостей обійти любые любої затрети, тобто ми бачимо, наприклад, по іслідуванню що доля ізраїльтян, які пользуються кабельним телевіденням, все менше. а доля тех, которые пользуются различного рода пакетами э, информационных каналов, которые вещают через интернет, она становится все больше. Э, так что я думаю, что это скорее некая такая вот индикация о том, что в какой-то момент у э, граждан страны и у руководства политического, военно-политического э, может и всякое терпение. Так что это скорее некое напоминание, э, чем э, индикация э, определенной политики, израильтяне очень нервно относятся к ущемлению своих демократических прав. Такая у нас страна, что делать, да? Поэтому, скажем так, таким оружием оно обоюдоострое руководство страны старается не злоупотреблять. Дякуємо, Дякуємо за ваш час. Заяв Ханін, політолог, професор ізраїльського університету Бар Ілана. Був з нами на прямому відеозв'язку і Почули його думку, що заборона телеканалу аль Джазіра у Ізраїлі продиктована інтересами національної безпеки цієї держави.